Привет, друзья! Жаркая погода в конце лета заставила переключиться на рыбалку. Надежды на грибы в этом году почти не осталось. Сегодня пасмурно, иногда моросит дождик, ну и солнце выглядывает. Попробую словить щуку. Погнали! Ловлю с берега водохранилища, забрасываю как можно дальше, где проходит старое русло реки. Щука берет на свале. Дальнобойный спиннинг и блесна колебалка здесь всегда работают.